Всем привет, друзья, всем доброго времени суток. И сегодня я решил покупать бонусок. Вчера у нас было все-таки два видеоролика, потому что третий видеоролик на 10 тысяч уже не увенчался никаким успехом. Решил попробовать я в Bonanza бонуски попробовать. Давайте попробуем, купим функцию за 16 500. Будет видно. Вот это когда покупаешь бонуску, в основном падает немного больше. Немного больше, но посмотрим, правда это или нет. Плюс 5 вращений, это тоже на полу не валяется. Ничего не сыграло. Блять, возьмите мои слова обратно, натуре. Что я там говорил, блять? Что оно чуть больше дает? Что в последнее время меня именно жрет вообще казино. Ролик это не ролик, но он реально люто хавает. Пиздец, ну что это? 12 экспо, блять, по 40 рублей, спасибо. Хотя бы, блять, бомбу бы 100 тогда уже уронил, но это все равно хуйня. О, это вообще жесть. Вот это смех. Слушайте, записываюсь я также ночью, но видос отправил я в отложечку. Поэтому он появился, так сказать, без моего ведома. Надеюсь, вам реально понравятся видосы. Блин, надеюсь, вы оцените то, что я вот это вкручиваю столько денег, стараюсь на развитие канала. Хочу, чтобы было интересно. Вообще я в своей жизни, типа, играю по чуть-чуть, там, типа, ну, пятнашечку и все. Тут, блядь, депозиты побольше, а результата ноль. Слушайте, я уже столько в этот аккаунт побахал, как будто он ничего уже не отдаст. Это просто именно такой, знаете, я как считаю, это подразделение аккаунтов. Какие-то кормежка, какие-то отдачи. Ну, блядь, да ну пиздец. Меня это вообще расстраивает, пацаны. Я в сумме за сегодня 90 косарей побахал. Это, конечно, идет как за 2 дня, но, блядь. Это 2 полных объемных рабочих дня. Боже, я сейчас просто плакать буду. Ну что ты так тупишь? Как там, давай, удвоение твое. Ну, блядь, ну поставь ты, ёбаный стыд. Хули мне этих ежевичек. Сука, что за дебильный этот момент в этом казике, что на деньги начисляют после прокрута спина, это полный бред. 250 рублей. Ай. Ну давай же. Не судьба мне походу сегодня ночью выиграть. Ну ладно, мы не расстраиваемся. По-любому мы еще свое успеем забрать. И ловили и по 200, и по 300 тысяч, и 1000 икс ловили. Так что все впереди. Обязательно подпишись, порекомендуй мне слот, в который стоит поиграть. Ну реально, парни, какой для вас слот самый больше давал, в тот я и пойду. Спасибо большое тебе за просмотр, дорогой мой друг. Реально, подпишись, напиши комментарий, мне будет очень приятно. Ну не зря же я, блядь, столько денег в это вливаю. Блядь, как я надеюсь, что не зря. Ладненько, всем добра.